Данная информационная программа предназначена и для людей с ограничениями зрения и слуха. Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ, в студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. В муниципии Камрад состоялся Кубок Камрада по волейболу. У ребенка из Аргеевского района диагностировали корь. Состоялась выставка лучших работ учащихся районной детской художественной школы в муниципии Чедерлунга. На 64-м году жизни скончалась директор Дома культуры села Кирейтлунга. Национальное агентство общественного здоровья сообщило, что у 8-летнего ребенка из Аргеевского района лабораторно подтвержден случай кори, передает Молдпресс. Как уточнили в агентстве, ведомство зарегистрировало и исследует еще 3 случая с подозрением на заболевание у детей из Фулежского района 3 года, Аргеевского района 9 месяцев и Чедерлунского района 9 лет. По данным ведомства, первоначально ребенок из Аргея был госпитализирован с респираторной инфекцией, после чего появились сыпь и лихорадка, характерные для кори. Заболевание проявляется в легкой форме, без осложнений. По итогам расследования подтвержденного случая установлены: те, кто контактировал с больным, находятся под наблюдением семейного врача. Данные Национального агентства общественного здоровья показывают, что в 2021 и 2022 годах не было зарегистрировано ни одного случая кори. В течение 2023 года был подтвержден 3 случая кори. 1 в мае у 40-летнего мужчины и 2 случая в декабре у детей 3 лет. На 64-м году жизни после продолжительной болезни скончалась директор Дома культуры села Кирейтлунга Степанида Ильинична Сорокова. От нас ушел замечательный человек, единомышленник и соратник. Коллектив Главного управления культуры Гагаузии глубоко скорбит по поводу безвременной кончины, сообщается на странице управления. Степаниду Ильиничну отличали глубокая человечность и высокий профессионализм. Она всегда имела активную позицию. По ее инициативе был создан фольклорный ансамбль «Кириец-Сесляри», который впоследствии получил статус образцового коллектива и успешно функционирует сегодня. В этот траурный день выражаем искренние соболезнования родным и близким, всем, кто знал и любил Степаниду Ильиничну. Светлая память о ней сохранится в наших сердцах, а ее имя в истории региональной сферы культуры, сообщается на странице. Семья из Кайушин осталась без крыши над головой после того, как он загорелся. Подробнее в репортаже наших коллег. Aici scăpăra, trăsne, parcă face cineva cu toarca, ca cu toarca. Când ești mai tare, momentan au luat foc tot. Tot au luat foc. S-a fost cineva cu un topor, cu ceva, cu un instrument care nu bate tocul. Și aveți și tot. При мэрии муниципии Чедерлунга состоялась открытая художественная выставка лучших работ учащихся районной детской художественной школы имени Еребака по итогам первого семестра 23-24 учебного года, сообщается на странице администрации Чедерлунгского района. На выставке было представлено 29 работ по преподаваемым дисциплинам: рисунок, живопись, станковая и декоративная композиция.
в том числе и композиции в нетрадиционных техниках. Участниками вернисажа стали 22 ученика с 1 по 4 классы. Поздравления с наилучшими пожеланиями и много теплых слов было сказано участникам выставки. Все желающие могут посетить выставку лучших работ в здании примарии муниципии Чадерлунга на 1 этаже. Выставка продлится до июня 2024 года. Tăt ce rămas din și s-au gândit o viață și la mijlocul iernii a rămas fără de acoperiș. Am o iarna când e un timp nefavorabil, plouă ninge, stăm cu peliculele deasupra capului și am mai putut să scoatem din acoperiș, am demolat, am mai... Și nu ne ajunge nici mintea, nici cap cum să scoatem până la bun sfârșit. Trebuie acoperișul tot din nou. La fața locului a fost imediat solicitată intervenția pompierilor. Echipajele de poliție și ambulanța au ajuns rapid pentru a gestiona situația de urgență și a oferi asistența necesară. Pompierii au sunat, pompierii au venit repede. Bravo! Pompierii au fost bravo, ei au acționat, au stâns, dar să nu văzut sau fost în timp de noapte, aveți și alt rezultat, nu putem să spunem și aveți și... În acel moment în casă se afla doar fiica bărbatului care a reușit să iasă la timp. Acum casa este acoperită cu peliculă, iar familia se roagă să nu ningă. Când a venit încoace, de cum pompierii au venit, au stâns și s-a început demolarea. Că acolo în pod au fost lucruri, bunuri, foarte multe bunuri, care au ars și numai cenușa. Am încărcat în saci și am dus tot din prejurul căsei, că ele încă mocneau, să nu stai din prejurul căsei. Foarte multă apă, s-a deteriorat și podul chiar de la casă, că pompierii au pompat apă la greu ca să stângă focul. Și podul s-a lăsat. Acum noi ne gândeam că să fie mai ușor, ca ieri am demolat asta, tot lemnul ăsta. Și ne gândeam că să ieșim în capăt numai cu acoperișul, adică a spunem lemn nou și a spunem metal și o pune acolo, dar când ne-am uitat, podul și ala tot e lăsat în jos. 3 zile tot îi dăm bătaie, curățăm, scoatem gunoiul, scoatem tot, că o curs apă și în casă. Reprezentanții Direcției Situații Excepționale ai raionului Căușeni au demarat o anchetă pentru a stabili cauzele exacte ale incendiului. Potrivit Direcției Situații Excepționale a raionului Căușeni, în primele zile ale anului 2024, pe teritoriul raionului Căușeni, au avut loc 5 incendii. В Камрате прошел турнир по волейболу среди ветеранов. В нем приняли участие команды, в состав которых вошли игроки от 40 лет и старше. На Кубке Камрата по волейболу встретились ветераны и любители этого вида спорта. Главным судьей турнира стал легенда волейбола Гагаузии Сергей Тюлю. Гостями турнира стала команда из Измаила. По итогам игры первое место заняла команда Кагула, второе место – волейболисты из Измаила и третье место – команда города Вулканешты. В турнире приняли участие 7 команд. Организаторами выступили примария муниципии Камрат и руководство муниципальной спортивной школы. Это были все новости на канале АТВ. Подписывайтесь на наши социальные сети: Инстаграм, Контакт, Одноклассники, ТикТок, сайт atv.md. Делитесь новостями, ставьте лайки. До скорых встреч!